Татьяна достаточно подробно описала ситуацию. На сегодняшний момент нас больше всего возмущает факт, что у нас была определенная договоренность 18 мая. Результатом договоренности было то, что будет выделена сумма денег, необходимых на основные мероприятия, необходимые для того, чтобы возобновить строительство но создается впечатление, что кому-то это очень невыгодно, чтобы эта стройка начала, чтобы эта стройка возобновилась. Я не знаю, почему это так. То ли, возможно, вернулись во власть люди, которым это будет неинтересно и вскроются вопросы, которые происходили в 2001-2003 годах, то ли еще какие-либо причины. Но а, была договоренность в том, что деньги будут выделены и освоены до а, сентября месяца, чтобы а, осенью уже начать активные работы. А, на сегодняшний день а, деньги не выделены, никакие работы не идут, а, а стройка а, с 2009 -го года а, заброшена нынешним а, генподрядчиком, инвестором, а, обществом с ограниченной ответственностью ETENREST. А, Uh, uh, Все время uh, сейчас uh, в прессе появлялись uh, заявления о том, что наши дома являются аварийными. Сначала uh, это было интервью с uh, главным архитектором Целовальником, что uh, дома отклонились на 10 uh, сантиметров. У нас есть официальное письмо, где говорится, что таких фактов на сегодняшний день нет. Uh, появились uh, вот, в Комсомольской правде сообщение о самых известных долгостроек города Киева. И здесь интервью с Ларисой Скорей, которая говорит, что объекты такие легче снести, чем достроить. Нам непонятно, откуда идут эти заявления. Это был один из лучших проектов, точнее, это был лучший проект 2000 года, и на сегодняшний день он является очень актуальным и очень важным по заявлению Деснянской районной администрации для Деснянского района. Значит, что касательно ситуации каждый из нас, нас часто упрекают в том, что государство здесь ни при чем, и вы должны были смотреть, куда вы несете деньги. Я хочу сообщить о том, что мы несли деньги строительная корпорация Украина Буд, которая была создана по распоряжению Кабинета министров Украины 19 января 1998 года. И ее основателями являются акционерное общество АЗОВМАШ, Государственный научно-исследовательский проектный институт основной химии и э, так, так далее крупные э, государственные предприятия. То есть мы несли э, деньги в э, достаточно серьезную государственную структуру. Тем более внушало доверие э, доверие то, что э, выступал заказчиком э, государственная структура, это Главное управление внутренних дел. Э, на сегодняшний день оказалось, что э, обе структуры не оправдали того, до, э, того доверия, которое, которое э, на которое которые мы им оказали, потому что э, обе структуры практически доказали э, свою бездеятельность в данном строительстве. А, у нас э, заканчивается э, запас терпения, потому что э, э, большинство из нас пошли на какие-то э, э, серьезные... Э, шаги для того, чтобы приобрести новую квартиру. Кто-то получил кредит, кто-то переехал и живет с родственниками. Все мы собирались таким образом пожить с родственниками или уйтиться где-то в течение, допустим, 6-8 месяцев, пока дома достроятся. На сегодняшний день это вылилось в 6-8 лет. Многие а, а, многие инвесторы в такой, в такой ситуации, у многих еще хуже. А, насколько нам известно, а, человек 6 никогда уже не увидят эти квартиры. А, люди строили а, квартиры, и как они будут детям говорить, они строили квартиры для того, чтобы дети могли пойти в первый класс, в новые квартиры, а, и иметь место, где учиться. Как им это сейчас объяснить? А, у многих повырастали уже дети. А, такое ощущение, что в лучшем случае мы купили эти все квартиры своим внукам, и то, если их достроят. Но на сегодняшний день ситуация является действительно критической. Затягивание данного вопроса является абсолютно неуместным и неприемлемым. Поскольку если ситуация продлится так еще, наверное, года два, то действительно возобновить эту стройку будет практически невозможно или очень сложно. То есть на сегодняшний день стройка достигла критического момента, когда просто необходимо ее снова возобновить. Татьяна достаточно подробно описала ситуацию. На сегодняшний момент нас больше всего возмущает факт то, что у нас была определенная договоренность 18 мая. Результатом договоренности было то, что будет выделена сумма денег, необходимых на основные мероприятия, необходимы для того, чтобы возобновить строительство. Но создается впечатление, что кому-то это очень невыгодно, чтобы эта стройка начала, чтобы эта стройка возобновилась. Я не знаю, почему это так. То ли, возможно, вернулись во власть люди, которым это будет неинтересно, и вопросы, которые происходили в 2001-2003 годах, то ли еще какие-либо причины. Но была договоренность в том, что деньги будут выделены и освоены до сентября месяца, чтобы осенью уже начать активные работы. На сегодняшний день деньги не выделены, никакие работы не идут, а стройка с 2009 года заброшена нынешним генподрядчиком инвестором обществом с ограниченной ответственностью и e инвест Все время сейчас в прессе появлялись заявления о том, что наши дома являются аварийными. Сначала это было интервью с главным архитектором Целовальником, что дома отклонились на 10 сантиметров. У нас есть официальное письмо, где говорится, что таких фактов на сегодняшний день нет. Появились вот, в «Комсомольской правде сообщения о самых известных долгостроях города Киева. И здесь интервью с Ларисой Скорей, которая говорит, что объекты такие легче снести, чем застроить. Нам непонятно, откуда идут эти заявления. Это был один из лучших проектов, точнее, это был лучший проект 2000 года. И на сегодняшний день он является очень актуальным и очень важным по заявлению Деснянской районной администрации для Деснянского района. Значит, что касательно ситуации каждый из нас, нас Часто упрекают в том, что государство здесь ни при чем, и вы должны были смотреть, куда вы несете деньги. Я хочу сообщить о том, что мы несли деньги в строительной корпорации Украазия Буд, которая была создана по распоряжению Кабинета министров Украины 19 января 1998 года. И ее основателями являются акционерное общество «Азовмаш», государственный научно-исследовательский проектный институт основной химии и так далее. Крупные государственные предприятия. То есть мы внесли деньги в достаточно серьезную государственную структуру. Тем более внушало доверие то, что выступал заказчиком государственная структура, это главное управление внутренней культурой. На сегодняшний день оказалось, что обе структуры не оправдали того, до, того доверия, которое, которое, на которое, которое мы им оказали, потому что э, обе структуры практически доказали э, свою бездеятельность в данном строительстве. А, у нас э, заканчивается э, запас терпения, потому что э, с, э, большинство из нас пошли на какие-то, серьезные шаги для того, чтобы приобрести новую квартиру. Кто-то получил кредит, кто-то переехал и живет с родственниками. Все мы собирались таким образом пожить с родственниками или уметиться где-то в течение, допустим, 6-8 месяцев, пока дома строится. На сегодняшний день это вылилось в 6-8 лет. Многие а, а, многие инвесторы в такой ситуации, у многих еще хуже. А, насколько нам известно, а, человек 6 никогда уже не увидят эти квартиры. А, люди строили а, квартиры, и как они будут детям говорить, они строили квартиры для того, чтобы дети могли пойти в первый класс в новые квартиры а, и иметь место, где учиться. Как им это сейчас объяснить? А, у многих повырастали уже дети. А, такое ощущение, что в лучшем случае мы купили эти все квартиры, своим внукам, и то, если их достроят. Но на сегодняшний день ситуация является действительно критической. Затягивание данного вопроса является абсолютно неуместным и неприемлемым. Поскольку если ситуация продлится так еще, наверное, года два, то действительно возобновить эту стройку будет практически невозможно или очень сложно. То есть на сегодняшний день стройка достигла критического момента, когда просто необходимо ее uh, снова возобновить.